Но во время подготовки этого ролика я пообщался с жительницей Анапы Екатериной. Ее имя я заменил в целях безопасности. Девушка помогала в ликвидации катастрофы в 24-25 годах. По ее словам, у многих волонтеров после этого возникли проблемы с легкими. Те, кто участвовал напрямую в устранении последствий, получили очень тяжелые после этого со здоровьем трагедии. Девочки, которые с нашей стороны выезжали, например, на уборку мазута, и парни в том числе, которые ездили для того, чтобы загружать мазут в последующем уже в грузовики, столкнулись с проблемами с легкими. Я точно знаю, что у 2 человек из, возможно, десятка, которые туда ездили, в настоящее время проблема. Они кашляют, у них тяжелая одышка.